Ветер. Да, ветер. Такая же неугомонная, неудержимая, такая же веселая, озорная. Она будоражит и сводит с ума. Ее нельзя любить, но и быть к ней равнодушным невозможно. Она никогда не звонит первой, и когда сам звонишь, ей никогда не знаешь, ждала она того звонка или нет. Она никогда не говорит, что скучает, и никогда не врет. Всегда говорит свое лицо и говорит, что действительно думает. Она постоянно в движении, постоянно где-то. Она же ветер. Она не может иначе. С кем она? Наверное, ни с кем. Она ветер. А кто сможет приручить ветер? Наверное, никто. С ним можно просто быть рядом и наслаждаться тем, что рядом она. Ни в коем случае не обижаться на нее и не злиться за то, что она ветер. И, быть может, тогда она сможет немного остепениться, станет теплой и легкой, мягкой и ласковой, будет играть в волосах и щекотать ресницы, будет пробегать легким дуновением от живота до ветреных губ. И даже если ей захочется сорваться ввысь, убежать, покружиться и потанцевать свой любимый танец, она всегда будет возвращаться обратно, туда, где ее ждут, туда, где ее любят.